Бачу, нього були три рани великі. живіт, пряме в серце попадання, і в нога. Ну і це різні видно, ці, але серцеве поранення це було снайперське таке чітке. Він завжди довго я завжди це згадую, мав відкриті очі. Я так закрив йому ці очі. Ну, всіх дуже багато, практично переважно більше всіх розстріляних бачив. І ви бачили на фотографіях на хто У них були ангельські лиці. А вы знаете, для меня Саша всегда был героем, потому что э, его отношение к жизни, и его стиль жизни, его моральные ценности. И, и для меня это всегда было примером, и для моих детей в том числе. Поэтому он для меня герой был, есть и будет. И сегодняшний, наверное, день подтверждение еще раз тому, что он таки герой. Недавно вычитала, что перемены в стране, чтобы не было той коррупции, вот оли... этих олигархов, тогда это будет лучший памятник и память не только моему Саше, а все небесные сотни. Я терпел двуликости, двуручности, который не любил фальш, на пив тони, правду. И бескомпромиссно боролся с такими явищами в обществе. Сегодня Олександр Щербанюк может служить для лицеистов, для подрастающего поколения, для молодого поколения максималистов, прикладом, прикладом служения своей отчизни. Я все-таки не согласен с тем, что герои меня рождаются. Саша родился героем. Я его знаю с детства, мы дружили с ним, ну с такой ранней юности, лет так приблизительно с десяти. Он героем был во всем. Даже тогда, когда сейчас не каждый из нас может сказать о окружающей своей среде, не матерись во земле, он тогда об этом говорил. Он был человеком, который шел впереди нас. Он ездил в Карпаты, готовил нам отдых. Ездил, лазил по горам, искал места, где мы будем отдыхать. Сам не боялся. Ну, наверное, то, что он не боялся, характеризовало его многих вещах. Я буду занимать сильно ваше время. И примером стала его гибель которой он тоже не боялся. Он пошел на нее сознательно. Большая память моему другу Саше.